Страшный выбух, содрогнулась, чула звуки машин, которые поблизу там стояли. Я поруч живу. Я все это чула. Наш дом тоже содрогался. Вот и кухня. Мабуть, ракета попала прямо в кухню. Там документы были. Санузла нету, мои дорогие. я сгорело все. Все сгорело. И машинка, смотрите, стиральная, обуглилась. Нету ни холодильника, ни столика. Вот это зала. Вот моя донька. Она малюет. Ее портрет оценил. Она вышивала. Это картинка. Оценила. О, мои внуки малювали пазлы складывали. Все было в картинах, и в коридоры, и на кухне. Вот с пазлом дитки робили. Вот это Вот фортепиано. Вот цветочек Линию дарила. Он оценил. Вот. Мой вот шкафчик. Мен человек робил. Он поцелил. А это повыбивало. Повыбивало с рамами. Это же неможливо. Что а делать обычным? Неужели нельзя его ликвидовать? Я хочу, чтобы скорейший был мы. Что они делают с нашей страной?